Далее я ученица 11 класса Светогорской общеобразовательной школы ассоциированной при ЮНЕСКО. Я хочу представить вам стихотворение Эдуарда Асадзо «Любовь из Мина и В горах, на скале, о беспустах мечтая, Сидела измена. А рядом под вишней Ды да и коллеги, они отдыхали у горных озер. И вечно вели нескончаемый спор с улыбкой одна, а другая с презрением. Одна говорила, на свете нужны верность, порядочность и чистота. Мы светлыми, добрыми быть должны в этом и красота Тут право от смеха порвут животы Даже безмозглые рыбы. Жить надо умело, хитро и с умом. Где быть беззащитной, где лезть на пролом? А радость увидела? Рви, не зевай. Бери, разберемся потом. А я не согласна без совести жить. Попробуй быть честной честно любить. Быть честной, <laughs> зеленая дичь, чепуха. Да если что выше, чем радость греха? Однажды такой я не подняли крик, Что в гневе проснулся косматый старик. Великий колдун, раздражительный дед, Распавший в пещере три тысячи лет. И рявкнул старик, это что за война? Я вам покажу, как будить колдуна. Так вот, чтобы кончить все ваши раздоры, я сплавлю вас вместе на все времена. Схватил он любовь колдовской рукой, схватил он измену рукой и другой и бросил в кувшин зеленый, как море. А следом туда же и радость, и горе, и верность. Доброе женщина.